кому я не пойму, ну почему искружилась луком на бите, ничего же в круге никому не было сюда. Зацепила меня, ослепила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня, отпустила меня, до порога довела, а любви не дала. Зацепила меня. Писанная маркером, кистями, теги моих друзей, родителей, рисунки детей, как шапки и татуировки до конца моих дней. Со мной честно, не противопоказан, так уж честно. Я его представлял, как жизнь, другую жизнь. Она оказалась не такой уж пресной, а мой рэп это не цель и даже не средство. Завтра новый день, неизбежно пережив. Лифт тянет домой, считая этажи, и не попытаться человеку войти в глаза. Разгорайся, гори ясно, так, чтобы не погасло. Разгорайся, гори ясно, так, чтобы не погасло. Нежданно, негаданно, раньше на день к нам весна пришла в расписном платье. Человеки, не стойте, как истуканы, несите стол, накрывайте скатерть, пусть сладкий дым стоит коромыслом. Да паствы наши звонарь спятил над трущобами муравейника, повисли переливы колоколов. Очень кстати, в дробишке братец на божий пати свой деп. Дебет так крошит лапти, это хули рейв, значит я несу вам всем свой стиль. Древний как птеродактиль, погост плавит людская масса, ритуальный пламень, разгорайся. Вот, наконец, мы приехали. Мы ехали 5 часов, и уже мы приехали на Чегемские водопады. Тут очень красиво. Сейчас мы пройдем дальше, и будут самые настоящие водопады. Высокие, низкие. Вот мы уже подошли к водопадам. Посмотрите, какая это красота. Вода стекает с гор и образуется река. И она течет. Большая. Ой, ребята, так страшно, тут опрыгнуть, если ближе подвинуться, то просто можно упасть. Но такой большой водопад. Ну ладно, мы пойдем дальше. Мама, быстрее! Ну чё, вода течет? Какая река бурная. Бурная река, да? Да. А Дима сейчас... А вон как пещеры, да, какие-то внутри, смотри. Водой вымывает мягкие породы, видимо. Кстати, ребята,
рекомендую вам посмотреть канал Тимон 13. Ссылочку на него вы найдете в описании. Смотреть всем. Автор канала. Вот Тима наш. Вот мы ехали с водопадов в замок Шатыркен и решили остановиться покушать в горах. Там речка. Она учит, наверное, слышно. Что тут у нас покушать, тетя Юля? Ой. Так. Вот у нас такая Короче, сегодня мы отдыхаем по полной. Смотрите все видео. Забыли. Ты еще вчера сказала, главное не забыть. Что тут у нас есть, Кира, рассказывай. Это у нас лаваш с творогом и зеленью. Это сосиски. А это у нас что, мама? То же самое, А, что это у нас соус, хлебцы и батон молочный. Вот сыр Да и ну, хлебцы. машину не обтирай грязную, глянь. Ну, друзья, вы увидели нашего видеоблогера Тимон 13. Ну, 13, а не а 12. я как сказала. Ну, а мы ставим на паузу. Ты никак не Вот мы уже приехали в замок Шатыркен. Вот оно и озеро. Тут плавают лебеди. Покажи замок, мама. Ой, ребята, я даже представить не могу. Это ж сколько нам надо ехать. Это мы ночью аж домой приедем. Мало там горы. Ну, друзья, наше путешествие подходит к концу. Вот, Вот это он, можно замок Шатыркен. превратить, там музыку еще подставить, да? И это Мы уже тут все посмотрели. Ну, и как обычно, всем пока-пока.